Ну а на разе у нас стартует официна а, частина нашего захода, и с стией хвилину будут распущенатися у нас головни, та наицекающий подией. Я хочу вас всех поздравить с тем, что мы работаем в той сфере, которая, наверное, одна из немногих не пострадала от того, что происходит сегодня в мире. Мы занимаемся тем видом деятельности, который, вот как оказалось, не подвержен даже самым глобальным катаклизмам. Если мы умеем стабильно собирать урожай с каждого гектара, если мы умеем правильно хозяйствовать на своей земле, если мы умеем выбирать правильных партнеров, мы точно будем успешными. Мы высеяли демо участки по озимой пшеницы. Не просто демо участки, а мы также добавили туда какую-то, ну, наверное, научную составляющую. То есть мы высеяли еще и опыты. То есть сегодня вы увидите, как ведут себя в реальных условиях импортные сорта, отечественные сорта. Вы это все увидите в тех условиях, в которых, ну, оно есть на самом деле. Витаю вас на демо-досыдном поле.